Так, мы пришли в хозяйство, в которое родились все сороковские. Толя, Костя, Юра и Шурик. Я буду говорить по-русски, по-советски. Костя, ты туда смотри, а то будет у тебя половина головы. Все нормально, все нормально. Что будет, то и будет. Нет, ты говори, показывай, туда смотри. Роза. Роза все энергия полголовы. Снимай ты, говори. Правильно, все правильно. И тут купил эту хату Кирики Лошака сын. И он сделал такую красоту, что у меня сердце радуется, когда я это все вижу. Без разговора. Молодец, умница. Вот он такой худенький тут его. Худенький. И такая великая умница. Что он лишь сделал в этой коморе? Боже мой, слов нема. Успеем. Выше показывай. Так, туда смотри, да? Туда надо смотреть, а то будешь... Да, Роза, не морочь ты голову. Ну, говори. Вот это хата. Вот как он файно тут сделал. Слов нема. Сердце радуется, сердце крови обливается от радости. Вот какие у него цветочки какие красивые. Все тут отлично, все тут нормально. Собачка. Вот наш подвал когда-то был, он отремонтировал. Молодец, умница. Слов нету. Сирень служит и до сих пор растет, как была много лет назад, 40 и 50 лет назад. Молодец, лошак. А тут у него собачка. Пожалуйста. Тут его собачка. Тише. Тише. Кот на крыше. Тут за хатою. Як файно він верить мне в стену. Красота прямо. Молодец. Во. А це сзади, окна красивые сделал мальчик, молодец, умница, просто не можу нафалити чоловіка, чесне слово. Умница, на 100% молодец, на 100% молодец. А. Хозяйство нормальный пацан. То, что надо. Умница. Без разговора. Слов нету, умница. Так, я зайду. Снимай. Вася там какой. Ну. Вот собачка маленькая у них. Маленькая собачка. Ася. Вот тут когда-то у нас была веранда. Они сделали так красиво тут, что слов нету. Слов нету. Иди сюда, иди ко мне. Иди. Лета, камин, пожалуйста, красиво. Очень красиво, молодцы. Так, вот тут шкаф у них во всю стенку когда-то. Тут была веранда, они сделали очень красивые комнаты, пожалуйста. Тут что, маленькая спальня, что тут, чья, детская? Детская. Вот, потолки красивые. Все красиво, абсолютно. Молодцы, я радуюсь ими больше, чем собой, клянусь. Молодцы. Вот комнатка чистая, красивая, печка хорошая, пожалуйста, вот. Телек на стенке хороший, пожалуйста. Да ты не говори, ты по-городски сделали, ё-моё. Там у нас склад. Ага, пока у них тут порядка нема? Нет, там порядок, но девчата занимаются. Ага. Он мне сказал, что тут наведет тоже в великой хате порядок. Вот потолочки какие тут в комнате. Молодец, лошачок. Молодец, очень молодец. Большой молодец. Умница, я очень рад. Молодцы. Вот это хозяюшка. Хозяюшка, что, света нет и не вижу. Не видно тебя. Иди сюда немножко, туда. Не надо, нет. И сюда, ну, сиди.
Это хозяйка сейчас этого дома. Умница. Муж ее отличный парень. Трудяга большой. Чтобы они были здоровы. Я очень рад за их. Потому что они сделали такую красоту тут, где мы все родились. Спасибо хозяевам. Будьте здоровы.